Легкий кашель, звенья одной цепи. Представляю вам своего коллегу-модератора Бибчук Герман Борисович. И я Ангатова Ирина Борисовна. Добрый день, уважаемые коллеги. Представляю первой презентации Ангатову Ирину Борисовну с презентацией на тему постназальный синдром. Один симптом, много причин. Постназальный синдром – это выработка чрезмерного количества слизи, слизистой оболочки носа. Это именно синдром, да, который включает несколько симптомов. Это стекание по задней стенке глотки, постоянный дискомфорт в верхних дыхательных путях, отхаркивание слизи и кашель, возможно. У нас с вами несколько проблем существует. Первое – это общепринятое определение постназального синдрома, еще его нет, к сожалению. И самое главное, мы не можем с вами измерить количество этих стеканий по задней стенке глотки. Да, есть, вы знаете, эндоскопически позитивный, эндоскопически негативный синдром, да, и иногда негативный мы ничего не видим в носоглотке, а пациент жалуется, что очень много выходит слизи, да, и мы это зафиксировать не можем. Кроме того, мы можем это подтвердить патологическими изменениями повреждения ткани, например, допустим, при гистологическом каком-то исследовании, и никакими доступными биохимическими тестами. Причины постназального синдрома являются много заболеваний. Вот на слайде вы видите список целый. Это ринит, риносинусит, ларингофарингеальный рефлюкс, дисфагии, при нарушениях моторики пищевода и неврологических некоторых заболеваниях, респираторная аллергия, острая респираторная вирусная инфекция, побочные эффекты от лекарств и нормальный физиологический процесс. Некоторые авторы считают, что это нормальный физиологический процесс, однако на самом деле есть очень много здоровых людей, да, которые не жалуются на стекание по задней стенке глотки. И самое главное, те пациенты, которые начинают им страдать, да, они помнят свое состояние, когда у них не стекало, и стремятся к этому. Поэтому все-таки я думаю, что это все-таки не нормальный физиологический процесс. Ларингофарингеальный рефлюкс – это одна из многочисленных причин постназального синдрома. В нашем исследовании было включено 730 пациентов с типичными жалобами ларингофарингеального рефлюкса. 90% из них жаловались на постназальный синдром. При нашем исследовании мы получили 3 группы пациентов. Первая – это пациенты с заболеванием пищеварительной системы, вторая – без назальной обструкции, вторая группа пациентов – это пациенты с назальной обструкцией без заболевания пищеварительной системы, и третья группа пациентов, которая имела и заболевание пищеварительной системы, и назальную обструкцию. И мы проанализировали сочетание постназального синдрома с типичными симптомами ларингофарингеального рефлюкса. Надо сказать, что первая группа и третья группа, да, туда, куда входили заболевания пищеварительной системы, они достаточно одинаковые результаты имели. И стекание по задней стенке глотки сочеталось и с осиплостью, в основном с першением в горле, с комом в горле, вот, с удушьем, затруднением дыхания через рот. Проявлялось это ларингоспазмом. И еще с пищеводными симптомами и в первой, и в третьей группе. И скудные симптомы имели как раз вот пациенты, на которые были только с назальной обструкцией. При анализе симптоматики, да, у пациентов с ларингофарингеальными рефлюксами мы выявили нетипичные симптомы, которые не входили раньше в понятие ларингофарингеального рефлюкса. Это затруднение носового дыхания, горечь во рту, ощущение волос в горле. Согласитесь, такие пациенты у вас бывают, да? Приходят и говорят: вы знаете, у меня волос застрял, достаньте его, да? Мне. Аталгия. Аталгия мы приняли за это понятие. Здесь жалобы пациентам на многочисленные какие-то непонятные жалобы, от заложенности уха до, знаете, таких вот непонятных жалоб, там, хлюпания в ухе. Но эти жалобы никак не были зафиксированы объективными методами, да, исследования при аудиометрии и тимпанометрии. Чихание, галитоз-1. Галитоз-1 – это неприятный запах изо рта, который ощущает пациент, но не ощущает окружающие.
Галитоз-2, вот здесь вот на слайде, это тот неприятный запах, который не ощущает пациент, но ощущают многочисленные окружающие его люди. Это как раз касается заболеваний пищеварительной системы. А галитоз-1 вот, это в основном тонзиллолиты вызывает такое. Чихание, прожилки крови в слюне, жжение во рту и стридер. Вот. И надо сказать, что самая скудная симптоматика это была как раз у пациентов с назальной обструкцией. То есть, по идее, вот эти вот все нетипичные симптомы, да, мы с вами можем использовать для диагностики, дифференциальной диагностики как раз вот постназального синдрома и таким образом выявить ларингофарингеальный рефлюкс. Мы еще выяснили сочетание постназального синдрома с другими внепищеводными симптомами ГЭРБ. Вот. Надо сказать, что в группе пациентов с назальной обструкцией мы зафиксировали вот сочетание с зубочелюстной системой, с проявлениями зубочелюстной системы, и в основном, ну вот, скорее всего, это было из-за ротового дыхания. Вот. А в первой и в третьей группе, да, с заболеваниями, где были включены пациенты с заболеванием пищеварительной системы, были проявления и со стороны легочной системы, сердечно-сосудистой системы и зубочелюстной системы. Тоже это такие клинические признаки можно использовать для дифференциальной диагностики. Результаты эндоскопического исследования носа и носоглотки, надо сказать, что во всех группах были отек слизистой оболочки и слизь в носоглотке. Вот. Однако, опять же, при назальной обструкции, да, все объективные признаки были более скудны по сравнению с двумя другими группами. И результаты антирефлюксного лечения. Мы использовали комплексную антирефлюксную терапию, которая заключалась в использовании ингибитора протонной помпы, антацида и носового душа 2 раза в день. При стекании полозной стенки глотки, надо сказать, это такой вот самый действенный, так скажем, механизм ее удаления. И по ВАШ после лечения через 6 недель симптомы уходят. И вот позвольте представить результаты эндоскопического исследования носа и носоглотки до и после лечения. Мы видим с вами вот это мягкое небо, это сошник. Видим в носоглотке гипертрофию слизистой оболочки, обильная слизисто-гнойная даже отделяемая. Эти пациенты, как правило, наверняка и к вам тоже приходят с такими марлечками, бумажками, да, на которых засушивают гербаи и пытаются показать, да, вам, что они выплевывают. Иногда как раз это вот отсюда. Вот. И после антирефлюксной терапии, комплексной, да, плюс носовой душ, мы видим через 6 недель вот такую слизистую оболочку. У меня получится? Да. Очень часто у пациентов взрослых мы диагностируем гипертрофию глоточной миндалины. Как раз вот с ларингофарингеальным рефлюксом, и причем они такие аденоиды не поддаются интраназальным кортикостероидам. Вот, то есть бывают такие пациенты резистентные к такой терапии, и как раз вот их надо обследовать на на ларингофарингеальный рефлюкс. Кисты носоглотки различного характера. Ну, к сожалению, кисты от антирефлюксной терапии не проходят, их оперируем хирургически, но для предотвращения рецидива антирефлюксную терапию обязательно назначаем. И вот такая носоглотка. Тоже покажу вам, это хронический такой назофарингит. Все-таки надо ставить точка ларингофарингеальный рефлюкс. Мы предлагаем ставить вот такой диагноз. Видите, гипертрофия слизистой оболочки, устье слуховой трубы не идентифицируется, обильная слизисто-гнойно отделяемая. И буквально через 6 недель после антирефлюксной терапии вот такая носоглотка, отличная. Вот, обострение через полгода от белого вина. Спасибо большое за внимание. Коллеги, если есть вопросы, у нас есть время. Вопросов нет. Большое спасибо, Ирина Борисовна, за доклад.
Ну, вот, мне кажется, не совсем точно будет определение, что это увеличение количества, да, выработки слизи в полости носа, это постназальный синдром. То есть мы знаем много состояний, когда количество вырабатываемой слизи увеличивается, однако такой жалобы не бывает. Например, при аллергическом рините, при ринорее или в пожилом возрасте. Точно так же. То есть все-таки тут не совсем, наверное, количество, то есть именно и меняется и качество выделяемой слизи. То есть это надо отмечать, потому что у пациентов часто мы видим, что насыхают корки на задней стенке. Вот эти пациенты, они как раз жалуются на постназальный синдром, хотя выделений как таковых мы не видим. И, собственно, всего 3 существуют состояния, когда этот постназальный синдром возможен. Первое, что на самом деле нет никакой органической патологии, скажем так, и пациенты воспринимают физиологическое явление как за что-то патологическое, пытаются с этим бороться. Но вот это тоже вопрос, как это исключить. Второе, что увеличение, как вы сказали, количества вырабатываемого секрета. И третье, это состояние, которое характеризуется изменением качества выделяемого секрета, например, при каких-то хронических воспалениях. Спасибо большое за комментарии. Я взяла определение, которое нашла в одну из публикаций, и вот я подчеркнула, что все-таки такого определения, которое бы устроило всех, еще не существует, поэтому ваше замечание очень ценно и будет учтено. Еще есть какие-то вопросы? Да. Вопрос может быть стандартный для данной темы. А вы сами назначаете антирефлексную терапию, и есть ли какие-то юридические нормы этого? Спасибо большое за вопрос. Я вынуждена сама назначать антирефлексную терапию, потому что я специально отметила здесь, что группа пациентов были с заболеванием пищеварительной системы. Дело в том, что ларингофарингеальный рефлюкс – это не только проявление ГЭРБ. Вот. Дело в том, что консенсусные документы, которые сейчас существуют и по которым ставится диагноз ГЭРБ гастроэнтерологами, да, предполагает, например, либо наличие эзофагита, либо наличие более 50 эпизодов рефлюкса пищевод, в том числе там, высоких рефлюксов. Да. Вот. А для возникновения симптомов ларингофарингеального рефлюкса достаточно одного эпизода. Поэтому консенсуса с гастроэнтерологами найти очень сложно, когда особенно отсутствуют пищеводные симптомы или изменения в пищеводе. И такие пациенты все равно приходят к нам. И я, например, вынуждена, пока не нашла в своей жизни гастроэнтеролога, который бы меня понимал, поэтому я назначаю это сама. Единственное, призываю всех докторов ставить такой диагноз. Все-таки диагноз должен быть наш. Например, хронический назофарингит, точка, и ларингофарингеальный рефлюкс. Надеюсь, что когда-нибудь будут созданы клинические рекомендации, которые нам позволят это делать юридически, без проблем. Хотя существует международно, например, признанный диагноз рефлюксный ларингит. Вот. Но смотрите, его гастроэнтерологи не могут пронаблюдать, да, например. Ведь мы же видим ларингоскопическую картину. Здесь тоже сложный очень вопрос, да, насколько назначать, допустим, антирефлюксную терапию. Гастроэнтерологи делают это по своим, да, показаниям. А насколько разрешается ли рефлюксный ларингит или нет, это можем мы увидеть. Еще вопросы? Да. Скажите, пожалуйста, а что касается детского возраста? Ведь у нас в детском возрасте особо с ингибиторами протонной помпы не поработаешь, но, например, постназальный затек и гипертрофия аденоидов, когда исключены другие факторы по типу аллергического, ринита, инфекционного процесса, вы обследуете таких детей или вы только со взрослыми работаете? Если с детьми, то как долго и что вы предпринимаете? Спасибо большое за вопрос. В наши исследования уходили только взрослые пациенты, начиная с 18 лет. Второй вопрос. Все-таки с детьми я имею дело, потому что консультативный прием осуществляется. И какая с ними ситуация? Все-таки здесь больше причину нужно делить, вернее, диагностика такая, что поддается ли
гипертрофия глоточной миндалины кортикостероидной терапии. Если вот дети резистентны, то, скорее всего, это рефлюкс. И здесь вот все-таки клиническое больше такой вот расспрос, да, должен быть, особенно с родителями. Вот. Я обычно спрашиваю родителей, легко ли ребенка накормить. Вот. Если ребенка накормить тяжело, а ребенок, например, там, до школьного возраста, да, он не может сформировать свои жалобы, например, на то, что у него болит желудок, да, или, допустим, он не знает, что такое изжога, да. Вот. И как раз они, вот эти дети голодают, и потом они очень любят хлебобулочные изделия, да, и макароны. Почему? Потому что вот они уже вечером, когда вот этот голод, да, чувствуют, то это очень быстро восполняет им дефицит глюкозы. Вот это вот я заметила. И, конечно, мы все-таки направляем к детским гастроэнтерологам. Если надо будет, мой адрес электронной почты, я поделюсь контактами в Москве детских гастроэнтерологов, которые занимаются этой проблемой, и они иногда делают такое вот исследование, рентгеноскопия желудка с барием, с контрастным барием, и видят этот заброс, и тогда вот они назначают лечение такое. Я дополню, почему я задала этот вопрос, потому что я вот приехала из Беларуси, и у нас очень большой, скажем так, диссонанс между лор-врачами, педиатрами и гастроэнтерологами, потому что, несмотря на то, что ЛФР ставится больше клинически, и диагностики ГЭР у нас особо нету, УЗИ желудка кто-то назначает, но оно диагностически незначимо, PH-3 у нас в принципе проводят только по очень-очень строгим показаниям, ну и ФГД, соответственно, тоже довольно редко. И педиатры не хотят ставить такой диагноз и не прислушиваются к лорам, если нет каких-то кишечных проявлений. Но мы, как лоры, например, тоже не можем вот именно ларингофарингеальный рефлюкс давить на себя. То есть что бы вы посоветовали именно в этой ситуации при контакте с родителями и с дальнейшей диагностикой, если брать именно гипертрофию глоточной миндалины и ЛФР? Нужно рекомендовать родителям все-таки организовать режим питания ребенку. Вот, и больше с ним контактировать. И найти своего гастроэнтеролога, не знаю, подружиться с ним, и детского особенно. Спасибо за вопрос. Я предлагаю двигаться дальше. И приглашаем следующего докладчика, Пчелинок Екатерину Витальевну, с презентацией на тему постназальный синдром как ринологическая причина кашля. Здравствуйте, уважаемые коллеги. И тема моего доклада будет касаться кашля как следствия постназального синдрома при различных ринологических состояниях. Итак, что такое кашель? Кашель, по сути дела, это физиологический процесс, направленный на удаление содержимого дыхательных путей. Кашель возникает в результате раздражения кашлевых рецепторов, расположенных в слизистой оболочке полости носа, глотки, трахеи, бронхов, а также ветвей блуждающего нерва, который нервирует наружное ухо, плевру, диафрагму, пищевод и перикард. Все это раздражается в результате различных воспалительных процессов, также механические могут иметь факторы, химические, температурные. Кашель, особенно долгий мучительный кашель, на сегодняшний день представляет достаточно большую проблему и является одной из даже частых причин обращения пациентов к врачу. Кашель мучительный, хронический, вызывает нарушение качества жизни пациентов и нарушает сон. Существует несколько классификаций кашля: острый, хронический, также подострый, но на сегодняшний день мы говорим о хроническом кашле, если он длится больше 8 недель. Механизм формирования кашля при патологии лор-органов. Происходит раздражение рефлексогенных зон верхних дыхательных путей, к которым относятся полость носа и носоглотка, глотка, в большей степени задние отделы, также боковые, гортань, особенно межчереповидная область, различными триггерами. Да, это слизисто-лигнойное отделяемое, аллергены, инородные тела, механическое воздействие и холодный или сухой воздух, например, при ротовом дыхании. Происходит передача импульсов в кашлевой центр головного мозга и формируется кашель. В 2021 году был издан международный консенсусный документ по хроническому кашлю под эгидой Всемирной организации по аллергологии. В этом документе говорится о том, что распространенность хронического кашля составляет от 2,5 до 18%. И говорим мы о хроническом кашле, если он длится у взрослых больше 8 недель, у детей больше 4 недель. Выделяют следующие фенотипы хронического кашля. Это кашель, вызванный патологией верхних дыхательных путей, кашель, вызванный патологией нижних дыхательных
дыхательных путей, так называемая ларингофарингеальная чувствительность, чувствительность, к которым относятся ГЭРБ и ларингофарингеальный рефлюкс, и другие причины, к которым относятся СОАС, COVID-19, лекарственные, психогенные факторы и так называемый необъяснимый хронический кашель, на долю которого приходится от 2 до 42% всего хронического кашля. Итак, кашель, вызванный патологией верхних дыхательных путей. Какие заболевания к нему приводят? Это различные фенотипы ринитов, риносинуситов, аденоидиты, фарингиты, ларингиты, функциональные дисфонии и так далее. И кроме того, в том числе и заболевания наружного и среднего уха, обструктивная апноэ сна, и вот при заболевании наружного уха раздражение ветвей блуждающего нерва даже серной пробкой может вызвать кашель. Итак, по другим исследованиям мы находим, что хроническим кашлем страдают 40% населения. И пациенты, страдающие хроническим кашлем неясной этиологии, составляют от 10 до 38% всех больных. В 54% случаев авторы говорят о том, что хронический кашель вызывает так называемый постназальный синдром. Выделяют триаду кашля, то есть это те заболевания, которые чаще всего приводят к хроническому кашлю. Это кашлевой вариант бронхиальной астмы, это ГЭРБ или ларингофарингеальный рефлюкс, вот Ирина Борисовна нам сейчас подробно объяснила, что это, и постназальный затек, синдром постназального затека. И мы должны понимать, что мы говорим про эту триаду, если мы исключаем у пациента, что они не принимают ингибиторы АПФ, они не курят и имеют нормальную рентгенограмму грудной клетки. Итак, постназальный синдром, да, нет четкого определения и терминологии нет. Мы встречаем в литературе синдром постназального затека, синдром постназального затекания и постназальный синдром. Но чаще всего мы все-таки говорим то, что это является результатом проявления лор-заболеваний. И это не диагноз, да, это состояние, в котором нарушается нормальная продукция и транспорт слизи из полости носа и околоносовых пазух. Отделяемое стекает по задней стенке глотки, раздражает кашлевые рецепторы, и таким образом формируется кашель. Но кроме того, вот этот воспалительный процесс, который формируется при стекании, он еще больше усиливает чувствительность рецепторов к раздражителям. И в 2006 году американская коллегия торакальных врачей предложила другой термин, такой как синдром кашля верхних дыхательных путей, который, по их мнению, должен был заменить вот этот вот синдром постназального затека. И они говорят о том, что не только вот секрет, который стекает из носа и околоносовых пазух, стимулирует кашлевые рецепторы, но и медиаторы воспаления, попадая в кровоток, вызывают воспалительную реакцию, что способствует гиперреактивности дыхательных путей и, соответственно, формирует кашель. И есть исследования, которые говорят о том, что вот эта вот гиперчувствительность к кашлю, она может быть генетически обусловлена, и был введен такой термин, как синдром кашля верхних дыхательных путей, вот, и это связано не только с стеканием, да, слизи, но и с исходной гиперчувствительностью к кашлю этих рецепторов. Кроме того, существует такой термин, как гиперчувствительный кашлевой синдром, когда хронический кашель у пациентов с бронхиальной астмой, ГЭРБ, риносинуситами, различными фенотипами ринитов рассматривается как клинический фенотип гиперчувствительного кашлевого синдрома. И этот гиперчувствительный кашлевой синдром стартует либо после перенесенной инфекции верхних дыхательных путей, либо формируется уже на фоне какого-то хронического воспаления, в том числе на фоне хронических ринитов, риносинуситов. В 2014 году был опубликован отчет экспертов Европейского респираторного общества, в котором говорится о том, что вот этот гиперчувствительный кашлевой синдром необходимо рассматривать как клинический синдром, который характеризуется беспокоящимся кашлем, вызываемым низким уровнем теплового, механического или химического воздействия. И также есть исследования, которые показывают о том, что больные с хроническим кашлем имеют высокую чувствительность к химическим раздражителям. И есть исследования вот с тестом капсаицином под группой этих пациентов, и они показали повышение чувствительности к кашлю, вызванную этим препаратом. И более того, тестирование с капсаицином вызывало симптомы ринита, что позволило предположить, что пациенты с гиперчувствительностью дыхательных путей могут даже имитировать симптомы аллергического ринита. Итак, причины постназального затека, да, мы говорим, их очень много. Это аллергический ринит, различные формы, другие формы ринитов, хронические риносинуситы, кисты носоглотки, ларингофарингеальный рефлюкс. У детей это чаще всего аденоиды, аллергический ринит, различные виды мукоциллярной дисфункции.
При этом при синдроме постназального затека кашель у пациентов встречается в 20% случаев. И такие пациенты будут говорить о том, что у них слизь стекает по задним отделам, и кашель будет у них непродуктивный, непостоянный, будет постоянное желание прокашляться, преимущественно в ночное и утреннее время. Ну, кроме того, сопутствующие будет беспокоить осиплость, дискомфорт, боль в горле, затруднение своего дыхания. Конечно, мы, как лор-врачи, применяем весь комплекс возможных диагностических методов для того, чтобы определить четкую причину кашля, и в том числе синдрома постназального затека. Обязательно, если есть подозрение на бронхиальную астму или другие аллергические проявления, это консультация наших коллег-аллергологов и пульмонологов. Обязательно мы выясняем у пациента, курит ли он, и есть ли у него гипертоническая болезнь, то есть не используют ли ингибиторы АПФ в своей терапии, что также может быть причиной кашля. И вот то, о чем сегодня уже говорили, то есть формирование вот этого постназального затека, оно обусловлено как бы двумя механизмами. На фоне угнетения мукоциллярной функции слизистой оболочки происходит нарушение транспорта и замедляется эвакуация слизи из носа и носовых пазух. При этом количество бакаловидных клеток увеличивается, и они начинают возникает гиперпродукция слизистого секрета, в результате чего слизь становится вязкой, вот образуются такие корки в носоглотке, и, по сути дела, и гиперпродукция слизи, и нарушение ее эвакуации во многих случаях патогенетически взаимосвязаны. Аллергический ринит в большинстве случаев, не в большинстве случаев, часто к нам приходят эти пациенты с аллергическим ринитом, и многие из них предъявляют жалобы на кашель. И посмотрите, распространенность кашля при аллергическом рините может достигать 42%. Поэтому не только ринорея, затруднение носового дыхания и зуд в полости носа или чихание, но и кашель может явиться симптомом аллергического ринита. Кроме того, и другие фенотипы ринитов, в том числе инфекционный и неаллергический, неинфекционный, также могут приводить к постназальному затеку и формированию кашля. И наиболее частым осложнением вот этого любого неконтролируемого ринита как раз является формирование постназального синдрома. И здесь бы я хотела сказать о такой форме аллергического ринита, как локальный аллергический ринит. Исследования показали, что более 47% пациентов, которых мы раньше считали, что это ринит вазомоторный или идиопатический, неаллергический, имеют локальную, то есть только в назальной слизистой гиперпродукцию антиген-специфических иммуноглобулинов Е. И на самом деле достаточно сложная диагностика, потому что на сегодняшний день у нас нет в арсенале вот этой диагностики, чтобы мы именно в назальном секрете посмотрели вот этот антиген-специфический иммуноглобулин Е. Кроме того, еще проводятся провокационные тесты с аллергенами, но об этом мы должны всегда помнить. Ирина Борисовна уже говорила о том, что иногда очень сложно нам визуализировать этот постназальный затек. Пациент жалуется на то, что у него стекает, он кашляет, но при этом есть такая форма, как эндоскопический негативный постназальный затек, и мы тоже об этом должны помнить. В детской практике гипертрофия аденоидов очень часто является причиной затяжного кашля. Как правило, детей беспокоит кашель в положении лежа или после пробуждения. Ну, естественно, у них ротовое дыхание, гнусавость, может быть храп, снижение слуха. И аллергический ринит у детей с гипертрофией аденоидов встречается в 45% случаев. Поэтому адекватная терапия и аллергического ринита, и гипертрофии аденоидов, именно когда они являются причиной постназального затека и кашля, приводит к хорошим результатам. Кисты носоглотки, а в частности вот киста Торнвальда, это является врожденный дефект, в результате которого образуется полость в задней верхней стенке эпифарингса, тоже может являться причиной кашля, однако вот мы знаем, что лишь только в 8,7% случаев киста Торнвальда имеет клиническую симптоматику, и тогда мы говорим уже о синдроме Торнвальда. И какая симптоматика может быть? Прежде всего это стекание слизи по задней стенке глотки, кашель, боль в затылочной области, напряжение задних
мышц, запах изо рта и так далее. Ведущим методом диагностики, конечно же, является эндоскопия, МРТ, КТ, и основной метод лечения кист – это хирургический, и эффективное удаление кисты приведет к разрешению клинической симптоматики. Хронические риносинуситы. Современная классификация, мы уже теперь знаем эндотипы и фенотипы хронических риносинуситов, и уже в самом определении хронического риносинусита говорится о том, что одним из симптомов его является стекание слизи по задней стенке глотки. Вот, поэтому, естественно, хроническое воспаление слизистой оболочки, хроническая гиперсекреция слизи, нарушение ее вязкости приводит к постназальному затеку и, как следствие, кашлю. Это исследование 2020 года, опубликовано в журнале «Ларингоскоп». В него вошли 297 пациентов с хроническим риносинуситом, при этом это был хронический риносинусит с полипами и без полипов, были пациенты с бронхиальной астмой и без бронхиальной астмы, оценивался кашель у этих пациентов. И какие выводы делают авторы? Кашель чаще выявлялся у пациентов с хроническим риносинуситом и бронхиальной астмой, при этом хронический риносинусит с полипами ассоциировался с астмой, независимо от кашля. И кашель не был связан с астмой у пациентов с хроническим риносинуситом без полипов. И это может быть связано как с большей распространенностью именно хронического риносинусита без полипов, так и с наличием постназального затека. Постназальный затек был связан с кашлем, однако это не являлось значимым в группе пациентов с астмой. И авторы делают вывод, что выявление и лечение бронхиальной астмы также может повлиять на симптомы кашля, помимо лечения самого хронического риносинусита. И еще одна форма синусита, да, или острого, или хронического, изолированный сфеноидит. Это достаточно редкая патология, именно изолированное поражение клиновидной пазухи, от 1 до 3% случаев по данным литературы. И основная жалоба, которую предъявляют эти пациенты, это головная боль. И чаще всего эти пациенты приходят сначала к неврологам, которые делают им МРТ, видят затемнение в пазухе и направляют уже к нам оториноларинголога. И от 15 до 20% пациентов с изолированным сфеноидитом предъявляют жалобы на стекание гноя по носоглотке и, соответственно, могут предъявлять жалобы на кашель. Но существуют другие риногенные причины постназального затека. Это различные искривления перегородки носа, аномалии строения средних носовых раковин, добавочное соустье верхнечелюстной пазухи, когда происходит рециркуляция воздуха и, соответственно, слизи, аномалии развития пазухи, в том числе молчащий синус. В определенной степени мы можем говорить о том, что даже вот эти состояния могут приводить к каким-то мукоциллярным дисфункциям, да, формированию постназального затека и, соответственно, кашля. Поэтому мы, как оториноларингологи, имея в арсенале эндоскопический осмотр, умение анализировать компьютерную томографию приточных пазух носа, можем выявить те или иные причины кашля. Ну, я не буду на этом долго останавливаться, потому что Ирина Борисовна очень прекрасно все об этом рассказала, но мы понимаем, что кашель встречается у пациентов с ларингофарингеальным рефлюксом, с гастроэсофагальной рефлюксной болезнью, и по данным литературы ГЭРБ является источником кашля у 10% пациентов с хроническим кашлем. А хронический кашель при рефлюксе, хроническим кашлем при рефлюксе страдает больше половины пациентов по данным литературы. Поэтому мы должны тщательно обследовать этих пациентов, выявлять у них симптомы и инициировать лечение рефлюкса, если пациенты, собственно, предъявляют жалобы на хронический кашель, у нас есть подозрение на ГЭРБ. И вот посмотрите, по данным литературы, несмотря на то, что у пациентов есть кашель, 75% говорят о том, что у них нет проблем с желудочно-кишечным трактом. И в заключение мне хотелось бы сказать о том, что кашель – это, конечно же, мультидисциплинарная проблема. И здесь должен быть консенсус и среди оториноларингологов, и пульмонологов, и аллергологов, и психотерапевтов даже иногда. И все-таки еще раз хочу подчеркнуть, что вот в настоящее время синдром кашля верхних дыхательных путей по-прежнему предполагает лечение синоназальной патологии, там, хронических ринитов, хронических риносинуситов. Однако более поздние исследования показывают, что причины хронического кашля могут быть связаны с сенсорной гиперчувствительностью кашлевых рецепторов дыхательных путей. В настоящее время изучаются альтернативные методы лечения хронического кашля, в том числе посредством десенсибилизации кашлевых рецепторов, чувствительных к капсаицину. Благодарю за внимание. Спасибо большое. Есть ли вопросы? Да, пожалуйста.
Спасибо большое за интересные сообщения. У меня два вопроса. Первый вопрос. Вы такой акцент сделали на локальном аллергическом рините. Я знаю, что группа Рондом в Испании активно как бы пропагандирует этот ринит, но у нас это не принято как-то, да? Какие возможности у нас в диагностике этого заболевания есть? Это первый вопрос. И второй вопрос по поводу проблем с ротоглоткой. То есть кашель, конечно, понятно, что постназальный затек и хронический кашель, но какой вот вы считаете вклад все-таки ротоглотки? Это пациенты с хроническим атрофическим или субатрофическим фарингитом, проблемы, тонзиллярные проблемы. И у этих пациентов очень часто бывает, мы обнаруживаем вирус Эпштейн-Бар. Вот. Есть ли какая-нибудь связь между хроническим кашлем и этим вирусом? Спасибо. Да, спасибо большое за вопрос. По поводу локального аллергического ринита, действительно, я уже и сказала, и подчеркнула, что у нас в Российской Федерации нет возможности диагностики локального аллергического ринита, потому что у нас нет возможности определять вот этот антиген-специфический иммуноглобулин Е в назальном секрете. И вот эти провокационные пробы с определенными аллергенами, которые чаще всего вызывают аллергический ринит, у нас, к сожалению, тоже нет. Но, в принципе, мы не можем говорить о том, что его не существует тогда, потому что просто, к сожалению, у нас нет возможности для его диагностики, и я думаю, что коллеги часто сталкиваются с тем, что у пациентов нет других проявлений аллергии, там, будь то там, слезотечение или там, бронхиальная астма, но при этом у пациента есть все даже эндоскопические признаки аллергического ринита, поэтому в таких случаях, наверное, мы будем говорить именно о локальной форме. Что касается патологии глотки, просто у меня был доклад, касающийся патологии полости носа, поэтому я не акцентировала на этом внимание. Безусловно, патологии, воспалительные заболевания, небных миндалин, задней стенки глотки, да, фарингит, естественно, являются источником кашля, потому что там находятся рефлексогенные зоны, вот, и любое воспаление в этой области может вызывать кашель, безусловно. Спасибо большое. Спасибо. И мы, так как вот Екатерина Витальевна сказала про мультидисциплинарный подход, мы предоставляем слово Светлане Юрьевне Чикиной, кандидату медицинских наук, и она нам предоставит доклад «Кашель при постназальном синдроме. Когда нужен пульмонолог». Как раз мы сможем задать вот все вопросы. Добрый день, уважаемые коллеги. Прежде всего, моя искренняя благодарность за приглашение участвовать в вашем симпозиуме, потому что пульмонология и оториноларингология очень тесно соприкасаются. И вот одна из точек соприкосновения – это как раз хронический кашель. Предыдущий докладчик уже останавливался на этой классификации. Длительность кашля тесно связана с его этиологией. Острый подострый кашель – это в основном острые инфекции верхних и нижних дыхательных путей. А вот кашель больше 8 недель, уже априори мы предполагаем, что это не инфекционная природа, а чаще всего это какие-то хронические заболевания у лор-органов, желудочно-кишечного тракта или бронхолегочной системы. И надо сказать, что кашель действительно это очень актуальная проблема. 10% населения земного шара кашляют в течение многих лет. При всем при этом в половине случаев существующие препараты для лечения кашля малоэффективны, и у трети больных они неэффективны совсем. И вот эти данные исследования достаточно старого, скажем так, 20-летней давности, востребованность безрецептурных препаратов для лечения вот различных симптомов в аптеках Северной Америки. То есть востребованность безрецептурных препаратов для лечения кашля намного превышает ту частоту, с которой люди спрашивают в аптеках препараты для лечения там, боли в груди, в животе, в горле, в ухе, в суставах и так далее. И надо сказать, что кашель не только сам по себе вот такой беспокоящий симптом, он вызывает множество осложнений, среди которых вот и физические или соматические, и гипертония, и тот же рефлюкс, который, гастроэзофагиальный рефлюкс, который с одной стороны может быть причиной кашля, а с другой стороны его осложнением. И различные нарушения сна, недержание мочи, торакалгия и так далее. Большая группа психологических проблем, среди которых прежде всего это депрессивные состояния, и социальные проблемы, поскольку кашляющие пациенты постоянно тратят деньги на приобретение неэффективных лекарств, тратят время, а иногда и тоже деньги на походы к врачу, тоже малорезультативные, и нередко оказываются в социальной изоляции, поскольку, естественно, окружающие пытаются дистанцироваться от кашляющего пациента.
И надо сказать, что термин хронического кашля менялся, понятие хронического кашля менялось в разные годы. Да, вот 80-е годы это так называемая кашлевая триада, но позже было показано, что далеко не всех кашляющих пациентов можно вместить в эти три состояния: бронхиальная астма, гастроэзофагеальный рефлюкс и заболевания верхних дыхательных путей. До 40% это больные с идиопатическим кашлем, поэтому 2011 год появилась теория кашлевой гиперчувствительности. То есть то состояние, когда кашель возникает на очень слабые раздражители любой природы, химические, механические, это резкая смена температур воздуха, переход из тепла в холод и обратно, это вдыхание любых резких запахов, парфюмерных, других химических, это голосовая нагрузка, то есть длительная речевая нагрузка, смех, какой-то крик и так далее, прием пищи сухой, острой, кислой, сладкой, то есть все, что может раздражать кашлевые рецепторы ротоглотки. То есть те стимулы, которые у здорового человека не вызывают никаких неприятных ощущений. Эта теория появилась тогда, когда наконец поняли, что в формировании кашлевого рефлекса участвуют сенсорные окончания вагуса, которые располагаются в слизистой оболочке верхних дыхательных путей, нижних дыхательных путей, межальвеолярных перегородок и так далее. Два основных класса: TRP, транзиторные рецепторные потенциалы, которые участвуют помимо кашля в формировании многих других ощущений, и пуринергические ионные каналы P2 и X3. И, собственно говоря, разные из этих рецепторов реагируют на разные раздражители: гистамин, капсаицин, то есть химическое воздействие. Капсаицин – это компонент жгучего перца, который вызывает кашель у любых людей, но в разной концентрации. Это ванилоидные рецепторы, различные аэрополлютанты, воспалительные цитокины, продукты перекисного окисления, которые, собственно, тоже накапливаются при любых воспалительных процессах, это анкериновые рецепторы. Ну и есть, наоборот, кашлевые рецепторы этого же семейства, member 8, члены вот 8-й группы, которые, наоборот, оказывают противокашлевой рефлекс: ментол, эвкалипт, камфора, то есть то, чем наши пациенты эмпирически пользуются, чтобы уменьшить свой кашель. И в первую очередь все-таки кашлевые рецепторы реагируют на воспалительные цитокины, и вот этот патогенетический путь, в общем-то, он лежит в основе появления кашля при острых инфекциях дыхательных путей, но у большинства пациентов после стихания воспаления чувствительность кашлевых рецепторов снова приходит к норме, а у некоторых пациентов она остается достаточно высокой и формируется хронический кашель. Интересно, что мужчины кашляют вдвое реже, чем женщины, то есть страдают хроническим кашлем. Да, 60% женщин, по данным многоцентрового межнационального исследования, только 30% мужчин. В основном хроническим кашлем страдают люди средней середины жизни, от 40 до 70 лет, но во всех возрастных группах вы видите, что кашляющие женщины преобладают. С чем это связано? Это связано в первую очередь, во-первых, с тем, что кашлевые рецепторы реагируют на эстрогены. В жизни женщины есть беременность с высоким риском аспирации. И, собственно, вот такая более высокая чувствительность кашлевого рефлекса у женщин связана именно с тем, чтобы с необходимостью защитить дыхательные пути от аспирации. Вот вы видите, что у мальчиков и девочек до пубертата, да, кашлевая чувствительность одинакова, то есть доза капсаицина, которая провоцирует кашель, одинакова, а по мере вхождения их в пубертатный период девочки начинают кашлять чаще, им требуется меньшая доза ингаляционного капсаицина, это кашлевой провокационный тест, чем для мальчиков. И 30 лет уже доза капсаицина достоверно различается для мужчин и женщин, который вызывает 20 кашлевых толчков в минуту. У пожилых свои особенности кашлевого рефлекса, наоборот, инволютивные изменения в мышечном аппарате, ротоглотки, глотки, языка, гортани, в снижении чувствительности глотки, утрачиваются зубы, ухудшается
пережевывания пищи, снижается, ухудшается гигиена полости рта, поэтому, конечно, и снижается при всем при этом центральная регуляция в силу тех же инволютивных процессов, поэтому риск аспирации выше. То есть люди старшего возраста кашляют совсем по другим причинам, в отличие от более молодых. Ну и коротко по основным причинам кашля. Вот та самая кашлевая триада, с которой мы все-таки начинаем всегда разбираться, если мы видим кашляющего пациента. Бронхиальная астма. Очень часто кашель является просто одним из самых беспокоящих пациента симптомов, поэтому человек приходит на прием и начинает рассказывать про кашель. Но если активно задавать вопросы про другие симптомы астмы, то можно обнаружить у него, что есть и одышка, и какие-то эпизоды затрудненного дыхания, дистанционные хрипы. В этой ситуации, в общем-то, поставить диагноз несложно. Но бывают действительно формы кашлевые бронхиальной астмы, когда кроме кашля нет совершенно ничего, но подсказка в том, что в этих ситуациях кашель ведет себя так же, как другие симптомы астмы. То есть он возникает при контакте с какими-то аллергенами, там, будь то домашняя пыль, период цветения, контакт с кошками, собаками и так далее. То есть кашель очень вариабелен. И если мы в этой ситуации посмотрим, сделаем анализ крови или мокроты, если таковая имеется, нередко видим и эозинофилию, видим аллергологический анамнез, то есть наличие каких-то других аллергологических заболеваний, крапивница, аллергический дерматит, тот же аллергический ринит, полипозный риносинусит и так далее. Спирометрия с бронхолитиком, даже если исходно нормальная легочная функция, то после бронходилатационного теста мы все равно можем увидеть значительный прирост всех показателей, получить положительный тест. И оксид азота. Очень простое, быстрое и сейчас уже все более доступное исследование. Приборы портативные, исследование занимает буквально 1-2 минуты. Если мы видим концентрацию оксида азота в выдыхаемом воздухе выше 30 ppb, частицы на миллиард, то мы говорим об эозинофильном воспалении в дыхательных путях. Это всегда довод в пользу аллергического характера кашля, бронхиальной астмы. Гастроэзофагиальный рефлюкс. Тоже много уже сегодня про это говорили. Недостаточность нижнего пищеводного сфинктера, до 40% случаев хронического кашля связаны именно с этим, по данным разным авторам. Как мы можем заподозрить даже сразу первый раз в виде пациента? Во-первых, это люди с ожирением, у которых априори есть, как правило, и грыжа пищеводного отверстия диафрагмы, и есть гастроэзофагиальный рефлюкс. Это люди с любыми заболеваниями желудочно-кишечного тракта, как верхних, так и нижних отделов, включая нестабильный стул, метеоризм и так далее. Это люди, которые принимают любые препараты в таком регулярном хроническом режиме, препараты, обладающие любым миорелаксирующим спазмолитическим эффектом. То есть это антагонисты кальция, это бета-блокаторы, это практически все препараты, которые используются для лечения сердечно-сосудистых заболеваний. Поэтому, опять же, если мы спрашиваем пациента, есть ли у него изжога или отрыжка с содержимым, основные клинические маркеры рефлюкса, здесь все понятно. Мы складываем 2 и 2 и понимаем, что кашель так или иначе все равно хотя бы в какой-то степени обусловлен рефлюксом. Но проблема в том, что многие пациенты имеют бессимптомный рефлюкс, то есть не жалуются ни на отрыжку, ни на изжогу, ни на какие другие гастроэнтерологические симптомы. И в этой ситуации, конечно, сложно поставить диагноз. Обращаем внимание на экстраэзофагиальные проявления, среди которых и тот же хронический ринит, и риносинусит, любые другие заболевания верхних дыхательных путей. Это разрушение зубов, кариес, если пациенты сами иногда тоже обращают на это внимание, начинают все чаще посещать стоматолога, тоже довод в пользу вероятного гастроэзофагиального рефлюкса. Какие могут быть подсказки? Если кашель возникает после переедания, особенно если это переедание в вечерние часы, и ночью пациент после таких вечеров просыпается с кашлем. Кашель после приема алкоголя, то же самое, вечернее застолье, ночью он просыпается с кашлем.
Кашель при смене положения тела. Утром проснулся, все хорошо, поднялся с кровати, минут через 10-15 начинает кашлять. Вечером, наоборот, лег горизонтально, прокашлялся и только после этого уснул. Приходящая дисфония, желание откашляться, прочистить горло, восстановить тембр голоса. Ощущение комка в горле, слизи в горле, тоже то, о чем Ирина Борисовна говорила, очень характерный симптом. Эти симптомы позволяют предположить гастроэзофагиальный рефлюкс, хотя, к сожалению, они все очень неспецифичны, по данным статистических исследований не имеют положительного прогностического значения, поэтому не позволяют уверенно говорить о наличии рефлюкса. И рефлюкс в этом случае всегда как диагноз исключения для установления причины кашля. И, наконец, наш с вами любимый постназальный синдром, про котором тоже много говорили. Все-таки большинство сходится во мнении к тому, что причина кашля при постназальном синдроме – это именно воспалительный характер назального секрета, который дренируется в глотку, и за счет воспалительных цитокинов действительно активируются кашлевые рецепторы. Извините, пожалуйста, у нас время уже выходит. Я уже закончила. Спасибо. Да, алгоритм лечения кашля, и вот место отоларинголога в этом алгоритме, то есть эмпирическая терапия ринита, риносинусита антигистаминными препаратами первого поколения, деконгестантами. Речь не идет о длительном применении, несколько дней, которых достаточно для того, чтобы понять, уменьшился кашель на фоне такой терапии или нет. Если уменьшился, значит дальше пациент обследуется у вас по стандартной схеме, которую вы все прекрасно знаете. Большое спасибо за внимание. Спасибо большое, Светлана Юрьевна. Я предоставляю следующего нашего докладчика. Это Бибчук Герман Борисович. И интереснейший доклад по эндоскопической трансназальной видеанатомии. Добрый день, уважаемые коллеги. Времени мало, я вкратце коснусь данного вопроса. И презентация будет посвящена той ситуации, когда другие хирургические опции пациента с постназальным синдромом исчерпаны, и вопрос стоит, что же делать дальше, вообще можно что-то делать, и если можно, то в каком варианте. Вариант такой потенциально существует, и операция направлена на пересечение, как вариант, видеевого нерва, а глобально направлена на парасимпатическую денервацию полости носа. Если схематично представить себе парасимпатическую нервацию полости носа, то основу ее составляет трансдукция сигнала по видеевому нерву, который переходит в крылодневные ганглии, от которого уже идут, раньше считалось, что один задний носовой нерв, несущий основную парасимпатическую нервацию на слизистую полости носа. Сейчас исследования показали, что редко, когда существует один нерв, в основном это добавочные нервы задней полости носа. И если визуализировать вживую парасимпатическую нервную систему, как я сказал, она представлена видеевым нервом, крылодневным ганглием и терминальными волокнами заднего носового нерва, которые выходят из клинонебного отверстия или добавочных отверстий в латеральной стенке полости носа в задний отдел полости носа. Как можно вызвать парасимпатическую денервацию хирургическим способом? И что мы будем от этого ожидать? Мы можем вызвать сокращение ринорея, если таковое есть у пациента, вызвать купирование постназального синдрома, что для нас интересно, и вызвать уменьшение заложенности в полости носа. В качестве потенциальных осложнений может быть наиболее широко известно это синдром сухого глаза, сухость полости носа, анестезия неба и, как вариант, кровотечение интраоперационно, либо в послеоперационном периоде. Глобально можно хирургию, направленную на парасимпатическую нервную систему, разделить на два варианта. Это преганглионарная денервация, как раз связанная с нейроктомией видеевого нерва или видеанатомией, и постганглионарную денервацию, направленную на различные варианты хирургических манипуляций с постганглионарными волокнами, это с нервом задней полости носа, либо дополнительными нервами. И здесь варианты воздействия существуют разные, принципиальная разница между ними, это может быть пересечение
мануальными инструментами, кривоабляция, радиочастотная абляция. В отношении нейроктомии видеевого нерва выделяют два в основном доступа. Трансфеноидальный доступ, когда при благоприятном варианте можно открыть канал, крыловидный канал из клиновидной пазухи. Это не всегда бывает удобно, зависит от анатомии крыловидного канала, насколько выраженная протрузия его в дно клиновидной пазухи. И более часто применимый доступ трансназальный. Что говорит статистика? Если сравнивать эффективность нейроктомии видеевого нерва и заднего носового нерва, либо дополнительных нервов, то эта эффективность сопоставима. Но существует несколько пунктов, на которые стоит обратить внимание. Во-первых, тяжело сравнивать напрямую эффективность того или иного метода, потому что разные авторы оценивают по-разному, во-первых, симптомы, на которые было направлено хирургическое воздействие, и используют для этого разные инструменты. Могут быть субъективный анализ, применение объективных методов оценки, поэтому тяжело дать валидированную оценку эффективности данных методов. И второй момент. Если анализировать обзоры публикаций последних лет, то в основном отдаленный период наблюдения пациентов после нейроктомии заднего нерва находится в пределах от 3 до 24 месяцев всего, в то время как большая выборка пациентов после нейроктомии видеевого нерва находится в диапазоне от 19 месяцев до 82. То есть в основном при анализе литературы можно столкнуться с тем, что эффективность после видеоанатомии стабильнее и продолжительнее по сравнению с эффективностью нейроктомии заднего носового нерва. Почему такое может быть? Одним из объяснений является анатомия. И как раз это связано с тем, что в последнее время стали появляться данные, в частности, данные P.J. Вормальда, опубликованные в 2022 году, о наличии широкой анастоматической неврональной сети в латеральной стенке полости носа в области клиновиднебного отверстия. То есть как раз когда из клиновиднебного отверстия за клиновиднебной артерией выходит не только ствол заднего носового нерва, а большое количество анастомозов. И в ходе селективной нейроктомии заднего носового нерва существует высокий шанс того, что хирург не сможет пересечь эту широкую анастоматическую неврональную сеть. И при пересечении большинства неврональных волокон будет положительный эффект, но длительность его может быть невыраженной. В отличие от пересечения крыловидного нерва. На данном слайде представлена диссекционная фотография, как можно найти видеев нерв. Мы видим основание крыловидного отростка, стабильный ориентир – это вторая ветвь верхнечелюстного нерва, выходящая из форамина ротундум в крыловиднебную ямку, и всегда ниже и медиальнее будет располагаться видеев нерв, проходящий в крыловидном канале. Как можно схематически разделить трансназальный коридор для доступа к видеевому нерву? Стандартный доступ предполагает проведение диссекции в медиально-латеральном направлении, то есть посредством идентификации клиновиднебного отверстия и удаления фрагмента медиальной стенки крыловиднебной ямки. То есть это будет часть небной кости. Тем самым у вас получается ограниченный доступ к медиальному компартменту крыловиднебной ямки, и оставляя без диссекции крыловиднебной ямки, вы просто проводите латерализацию содержимого крыловиднебной ямки и предполагаете увидеть в нижнем медиальном углу выход крыловидного нерва из одноименного канала. Это достаточно узкий хирургический коридор, и манипуляция в данных анатомических зонах может быть достаточно трудоемкой, к сожалению. И второй есть вариант, более привычный хирургам, которые занимаются, например, хирургией ангиофиброма, антероретроградный коридор, который дополняет коридор посредством удаления фрагмента задней стенки верхнечелюстной пазухи, тем самым у вас получается больший доступ к содержимому крыловиднебной ямки и большую возможность манипулировать с содержимым и легче выйти на основание крыловидного отростка. Но это доступ, связанный с манипуляцией с большим количеством анатомических структур.
И представляю интероперационное видео пациента с идиопатическим постназальным синдромом. Это молодой человек, 25 лет. В анамнезе год назад была операция на верхней челюстной пазухе слева и коррекция нижних носовых раковин. Пациенту не привела данная операция к положительному эффекту и сохраняется ощущение стабильного стекания слизи по задней стенке глотки. И особенность здесь заключается в том, что пациент сам проявил желание, как раз чтобы провели ему конкретную операцию по пересечению видиевого нерва. Это специфическая была беседа с пациентом. Я отказывался от хирургии где-то в течение полугода, предлагал повторно пройти все этапы обследования, модальности консервативного лечения, и топические глюкортикостероиды, и системные. Однако, со слов пациента, положительной динамики не было, и через полгода я провел подобное хирургическое вмешательство. Это КТ пациента перед хирургией. Видно признаки операции на левой челюстной пазухе. Сохраняется локальное утолщение слизистой оболочки. Эндоскопически это не выглядит как-то агрессивно. Остальные пазухи, по данным предоперационного КТ, без особенностей, воздушные. В целом КТ не связано с какими-то особенностями, но оценивая строение видиевого нерва, можно заметить, что нет протрузии видиевого нерва в полость клиновидной пазухи. Это достаточно тяжелое